Горят города по пути этих полчищ. Разрушены села, потоптана рожь. И всюду поспешно и жадно поволчьи творят эти люди разбой и грабеж. Но разве что люди, никто не поверит при встрече с одетым в мундиры зверьем. Они и едят не как люди, как звери глотают парную свинину зырьем. У них и повадки совсем не людские. Скажите, способен ли кто из людей пытать старика на веревке таская, насиловать мать на глазах у детей, закапывать жителей мирных живыми за то, что обличьем с тобой не одно? Нет, врете. Чужое присвоили имя. Людьми вас никто не считает давно. Вы чтите войну и на поприще этом. Такими вас знаем, какие вы есть. Пристреливать раненых, сжечь лазареты, да школы бомбить ваших воинов честь. Узнали мы вас за короткие сроки и поняли, что вас на битву ведет. Холодных, довольных, тупых и жестоких, но смирных и жалких, как время придет, и ты, что стоишь без ремня предо мною, ладонью себя ударяющий в грудь, сующий мне карточку сына с женою. Ты думаешь, я тебе верю? Ничуть. Мне видится женщин с ребятами лица. Когда вы стреляли на площади в них, их кровь на оборванных наспех петлицах, на потных, холодных ладонях твоими. Покуда ты с теми, кто небо и землю хотят у нас взять, свободу и честь, покуда ты с ними, ты враг. И да здравствует кара и месть. Ты и серый от пепла сожженных селений, над жизнью навесивший тень своих крыл. Ты думал, что мы поползем на коленях? Не ужас! Ярость ты в нас пробудил. Мы будем вас бить все сильнее час от часа. Штыком и снарядом, ножом и дубьем мы будем вас бить, глушить вас фугасом. Мы рот вам советской землей забьем. И пускай до последнего часа расплаты, дня торжества, недалекого дня, мне не дожить, как и многим ребятам, которые были не хуже меня. Я долг свой всегда по-солдатски приемлю. И если уж смерть выбирать нам, друзья, то лучше, чем смерть, за родимую землю и выбрать нельзя.